Ласточка. Сообщение. Мы не на Выбор. ласточку. Санкт-Петербург. Прибывает на 3-й путь. Будьте внимательны и осторожны. Вот рано еще они там кофе пьют, туалет чистят. Ну да. Можно это на видео не говорить? Скорее всего. Ну что, Так, заряженные? нужно еще Вообще, обменяться. да, но имейте Я в виду, щас моей сонная. энергии до ночи. Меня тоже. Юля, что? Ну что, постелим? Все, спасибо. Да, я расскажу, что мы находимся на Финляндском вокзале и ждем, пока нам объявят нашу платформу. Вот давай попросим. Очень был похож. Внешне прям вот профиль, лицо. Где воздух? Так, мы прибыли на место. Я позже расскажу, куда и зачем. Сколько людей много, это жесть. В общем, что, собственно говоря, происходит? Мы собрались в поход с палатками и с ночевкой. Приехали на конечную станцию Кузнечная, да. Идем сейчас до точки, где будет располагаться наш лагерь. Идти по картам 51 минута. На улице солнце, ясно. Кстати, сегодня обещали облачную погоду. Здесь облака с этой стороны. И мы пока двигаем туда. Приехали на день. Сегодня суббота. Завтра воскресенье, уже уезжаем обратно. Это, если что, у нас не все снаряжение. Мы с собой взяли только наши вещички и палатку. А ребята должны приехать на машине со всем остальным. Поэтому ждем их еще. И все, когда будем на месте, я покажу, что там. Что он делает? Посмотрите, кто здесь сидит. Какая собака? Ага, и собака лежит. Бедненький, им жарко. А, Виталий уже вышел. Очередь. Продолжаем идти. Вот это, походу, квартиры в двухэтажном доме. Вообще прикольно, что здесь такие невысокие застройки и частный сектор. Пятиэтажного здания, ну, там тоже четырехэтажное. Пятиэтажного я пока не видела. 3 этажа. Интересно, интересно. Мы дошли до конца. Здесь уже знак виднеется. Гаражи какие-то. Такие старенькие. Все, покидаем. И куда мы выходим? И выходим просто в лес. Получается. А вот там Кузнечная. В общем, сразу видно, что мы уже покинули цивилизацию. Людей, кстати, нет. Проехали велосипедисты. Здесь одна бабушка земляничку собирала. Виталик решил взять с нее пример. Все, чисто лес уже начинается. И мы идем вдоль дороги. Сколько нам еще идти, Рита? Идти нам еще минут 20. Значит, мы пришли на место, но оно находится вот здесь, на вот этой скале. Там пока занято. Нам сказали, что вот у них здесь сапы, лодочки. Нам сказали, что они уйдут в 4-5,
и там место будет свободно, поэтому мы сейчас разложиться не сможем, естественно, готовить ничего не сможем. По-моему, торопись. Пока просто сидим. Блин, ротика надо сфоткать. Ножка там осталась. Вторая половина. Ёп. Вторая половина. Сидим, короче, чилим, ждем ребят, А, вот же открытый. пока они приедут. Дырок. Ехать еще час, мне сказали. Удочку сюда. Ой, Утку, она что? ты бы сказала, волосы распустила. У нас тут, собственноручно сделали стаканчик вот такой вот, прекрасный Меня бокальчик, сними. да. Вообще топ, да? Я хочу Андрею сообщение передать. Давай, передавай. Вот, Родион предал наши ряды. Я ему говорю, вон охуительное бревно лежит, сухое, невероятное. Ага. Он сказал, нахуй мне нужно это бревно. Андрей, ты услышал? Это вообще. Ужас. Почувствовал силу стульев, которые Рита купила. Не нужно ему бревно. Да, если бы не было стульев, я думаю, он бы заговорил иначе. Там противная земля. Итак, следим за тем, как один из героев пытается... Мерзкая земля, да? Ил? Вот это, если что, заход с берега. О, Еще ёбнул. Хорошо? А зачем ты встал-то на это говно? Нет, здесь нормально, жестко, он там только камни. Нормальный песочек? Ну не песочек, и теперь ненормально, теперь мутная вода. Еще удочку можно нахуй слать. Родь, можно не материться? Но на пляже хорошо прям купаться, я вам отвечаю. Я хочу писать. Это тюленчик возвращается домой. Да, попытка номер 2. Уже не только Виталий, но и Родик тоже. Да не знаю, каждый Ну, раз. может, так зовут. Это как говорит Мария. Там Так вроде мне как нравится, называют. когда мне говорят Мария. что- Александра. Ну, долго. 10 Мария Михайловна и Александра какая? Денисовна. Денисовна. Ого, давно таких хочется не слышала. да. Я тоже. Денчик у тебя батя знает. А почему-то Данилов еще тоже Денчиками называют. Странно. Если что, ребята подъехали, приехали. Ребят спрашивал, кто не видел, как он это... Вот это вот все, это вещи на один день, на одни сутки. Да, вот это вот. А как здесь Лея еще поместилась? А, она там между сидела. Вот это все нужно будет разбирать, готовить, ставить. Ужас, конечно. Сначала по воде, вот что я не Иди допей, допей. Лея, пить. Лея. Короче, место освободили. Здесь уже костер, палатка разобрана. Одна только. Будет еще одна. Ребята здесь накачают матрасы через прикуриватель. Вот так вот выглядит палатка. А я могу просто показать, как она выглядит внутри. Мы вот так заходим. У нас здесь большой, ну как большой, ну для палатки, наверное, большой холл. Одна комната. Вот так. А, нельзя посмотреть. И вторая комната. То есть, в общем, как бы 2 комнаты и 1 тамбур получается. Вторую палатку пока не покажу, потому что ее пока не разложили. Но матрасы качаются. Смотрите на эту красотку. Что ты делаешь, Лея? Что ты делаешь? Что ты делаешь? А? Вот так вот выглядит наш лагерь. Берег для костры. Рита, ты бы просила Андрею
Лея, что ты тут ешь? Ага. Что это? Что ты грызешь? Короче, мы тут уже немножечко разложились, подготовили свои спальные места. Это у нас первая палатка. Здесь девочки будут спать. Рита с Сашей. Дальше у нас большая палатка, где будет спать большинство. Открываем ее, заходим. Здесь у нас будет спать Виталий с тамбурем. И здесь у нас будут спать ребята Надя с Вовой. У них спальники, потому что матрас не пришел. И здесь мы уже надули матрас. Подушечки взяли, пледик тоже. Не знаю, первый раз так будем ночевать, спать. Здесь наши вещички. Девочки, кстати, тоже ночуют на матрасе. Очень часто и много видела, как люди выезжают на природу и спят на матрасах. Вот. Но это мой первый выезд с ночевкой на природу. Я в целом никак не спала, ни со спальником, ни с матрасом, ни с чем. Поэтому мой первый опыт будет на матрасе. У девочек тоже матрас. Нам тут веревочку оставили люди. Виталя дрова рубит. Костер тут разводят. Рита заказала столик со стульчиками. Вот так вот. Бедный ребенок. Формы здесь снимает. Там и государственные. Там еще один ребенок. Так он оттуда и сказал, что сначала ребенок, а потом государство подставит плечо. Поэтому давайте плечи свои раздвигайте. Как на лагере оставим? Ничего страшного, все оставляем. Лея. Мальчики пошли ловить рыбу. Или куда они пошли? Да, рыбу. Ну, короче, пошли куда-то они С удочкой плавать. и с хлебом. Да, Но будут ли они куда-то ловить плавать. рыбу? Это вопрос. Оставили нас Вот одних. туда сесть. Ой, извиняюсь. Туда смотреть. Да так и скажи, чтобы когда я снимала, тебя было видно. Мы тут сидим с кальянчиком. Мальчики только прибыли на место, прибывают. Упали с сапа. Да. У нас ничего нет, кроме грибочков готовых. Это все, что мы успели. Так, это все, что мы приготовили. Вот, поэтому мы пока ждем мальчиков, потом они будут готовить ужин. Повторяли это как можно чаще. До старости. А? До старости. У нас типа свечка в лагере. Ты уже старый. Так что тебе до смерти. До смерти, да. Вот. И, короче говоря, я хочу, чтобы мы уезжали как можно подольше, как можно подальше, и нам было от этого в кайф. От компании, от кухни, от всего вообще. Не Всё, надо говорить всех просто. Ройд, нужно вот так показывать. показал. Вот Вот так. так. Вот так. Вот так. Да. Вот можешь. Наливают нам сюда говно из пар. Вот надо нормальное показывай. Да, вот так. Правильно. Я же сказал. Подготовил нам подарок. Давай, мы ждем. Нифига себе. Надо помочь повесить. Надо. Плюс вайп. Плюс много-много вайп. Да. Стой, остановись. Сейчас, погоди. Вроде Куда повесить? Вот отсюда, вот так.
Дай. Ну да, Кину. можно так. Ну дай сюда. Что крепится? Палку дай мне. Не сядь, не сядь. Она на батарейках? Ладно, не тебе не сяду. Сейчас 10 вечера. Уже, ой, 11 вру, 11 вечера. А мы только планируем ужинать. Ужин в 11 часов вечера. Есть такой костер, мы уже греемся все, уже все в штанишках, в носочках, в толстовках. Вот мне 12 в жизни моей, я не вижу ни смысла, ни разу. Да, там цедр был. Мы ужинаем. Я ужинаю гречкой. А ребята, да, Вкуснейшим жаркое. жаркое, да. Острейшим? Кстати говоря, Небо ясное, но звезд, кстати, не видно. поближе к костру, они здесь не подлетают. Им жарко очень. Приятного нам всем аппетита. Сегодня уже следующий день. Мы проснулись, собрали вещички, загрузили все в машину и пошли на пляж. Немножко почилили там. Сейчас направляемся в сторону ЖД-станции. Всем все понравилось. Поняли, что в следующий раз хотелось бы поехать минимум на 2 дня. Боже, блин, кто это? Что понравилось? Да, у нас была свечка в лагере. У нас еще была рыбалка. Это отдельная история. Упустили рыбку. Нам сейчас идти, наверное, минут 40. Потом ехать 3 часа, 2 часа. И мы в Санкт-Петербурге уже будем. Вот так вот. Скоро отправляемся. Классная придумка. Кринж. Мы, если что, уже в Питере. Зашли в